Відразу закликаю наших глядачів ставити лайк цьому відео, тому що це наші оборонці нищать у ворога. Звичайно, підписуйтесь і коментуйте. Пане Романе, сьогодні 16 червня неділя. Щойно на кадрах були удари е, ракетами GBU-39 по позиціях ворога в вовчанську. Заявлено, що це є агрегатний вовчанський завод, де оточили ворога. Як то кажуть про цю ракету? GBU-39, е, значення має не розмір. Ну и размер тут не маленький по большому счету. Вот мы сейчас видели, это примерно 90, ну если GBU 39, 90 килограмм боевая часть. То есть вот взрывы где-то так, где так оно и есть. ПЧ около подсотку, вот несколько ударов одновременно идет. Вот, вот эта работа предположительно GBU 39. Почему? Потому что такой же самый, в принципе, удар, взрыв идет тоже 90 килограмм боевая часть у ракеты М-31 Хаймерс. Ракета G ⁇ это планирующая бомба, это реальное для понимания, это КАП, то есть это корректируемая, управляемая авиабомба, которая изначально стартово разрабатывалась как в режиме простого КАПа для авиации. То есть она, если ее поднять на высоту около 10 км, загнать до около звуковой скорости, сбросить с самолета, она потом еще планирует, используя кинетическую энергию, примерно 110 километров. Эм, очень, в принципе, допустим, по тому же Волчанску, ну, проблематично подойти было бы нашим самолетам на высоте 10 километров для сброса этой авиабомбы. Ну, проблематично в том, что э, они ж светятся, э, старые советские, как новогодние елки, это не f 35 которого не видно в радиодиапазоне. А раз так, то подняться на такую высоту, подойти к близкой к линии боевого соприкосновения, довольно-таки опасно. Потому, может быть, это были те же GBU-39, только запущенные не с, с, сброшенные не с самолета, а запущенные с Хаймерсов. Это ракета, так называемая комбинированная GLSDB, которая использует разгонный блок от ракеты М26 для «Хаймерсов» и насаженная ракета, планирующая авиабомба gbu 39 И вот они кучно ложатся, то есть там КВО несколько метров, ну, буквально там один-два метра. Ну, мы видели, как это выполнение этого удара. То есть это мог быть либо огонь из «Хаймерсов», причем выпустили одновременно, Пакет Либо зброс з самолітов. На ще раз повторююся це доволі такі опасний міроспан Роман. Якщо ми глянемо по карті Вовчанськ, так це є далі оточення цього агрегатного заводу. Ось цей такий анклав червоного кольору. Що також відомо? На жаль, ми показати не можемо, тому що ютюб такі кадри блокує, але вже є перші е факти того, що нашим оборонцям вдалося взяти росіян в полон. Вот что такое э, превосходство в воздухе и авиационная компонента при выполнении боевых задач. Основная, которая должна быть при наступательных действиях. Сейчас вот мы проводим в чистом виде наступательные действия. Отрезали огневой э, завесой, отрезали россиян на агрегатном заводе такой мини-котел, я бы так сказал, организовали им. А потом начинаем раскатывать авиационными средствами поражения. Либо авиационные, мы уже сказали, что там мог быть самолет который сбросил эти э, авиабомбы, либо мог, мог быть «Хаймерс», который запустил эти же авиабомбы, разогнав их с помощью разгонных блоков. Но удар, То есть идет раскатывание россиян в закрытом уже практически э, по, в котле, мини-котел, который организовали на этом авиатном заводе. Вот э, такими методами уничтожается любой э, опорный пункт, любые рубежи, какие бы они ни были, как бы они ни были зарыты, какая бы линия Суровикина ни была, но если есть достаточное количество авиационных средств поражения, авиабум, и разные средства их доставки, это может быть самолет непосредственно со свободно падающими бомбами, это может быть КАБы, вот как в качестве, в виде, допустим, тех же GBU-39, либо это может быть ракета типа Хаймерсов, которая забрасывает, в принципе, ту же GBU, 39-ю, только на дальность уже под 150 километров за счет разводного блока. То есть, а естественно, противник будет сдаваться, потому что отойти они не могут, понимать, что их начали засыпать авиабомбами, то есть никакой возможности выжить абсолютно нет, противник принимает решение сдаться. Вот то, что происходит на агрегатном заводе Волчанск. Пане Романе, і також є хороші кадри з території е агресора. В Саратові вибухнув газопровід. Виглядає просто таки феноменально наразі на дану мить, коли ми з вами говоримо, досі не вдалося загасити це полум'я. Ну газопровід це таке гроші, і це таке логістика, яка не в останню чергу допомагає Путіну воювати. Они попытались там что-то отремонтировать, но, скорее всего, ремонтниками, ремонтниками были Коваленко, Дмитренко или Бороденко. То есть э, э, этнические украинцы. Там что-то пошло не так, но в конце концов выполнили боевую задачу, а отминусовали часть какой-то углеводородной ветки э, российской. Э, поэтому надо понимать, что у нас э, в России живет очень много наших бывших соотечественников по крови украинцев или ментально украинцев. Это очень много сейчас значит, кстати, ментальность. Неважно, какая кровь, но если ментально ты украинец, значит, будешь уничтожать российские, Российскую Федерацию, где бы она ни находилась, любых механизмов использовать для того, чтобы обескровить и обеспечить нашу победу. То есть один из вариантов, кстати, выполнения боевой задачи в глубине противника. Пане Романо, ну, звичайно, питання і тема номер один 15-16 червня це саміт миру Швейцарії, але ми будемо, як завжди, асиметричними. І я хотів би показати нашим глядачам відео, відео яке на якому говорить віце спікер Сенату Польщі Міхал Камінський. Давайте послухаємо. ЕМСорітусей навайкен телет виар із вестернворд, because we are repeating the same містей. Towards Russia and expecting different results. It will not happen. If you are giving them the hand, they will eat you. They will eat you. It's their nature. Пане Романе, віцеспікер Сенату Польщі Міхал Камінський каже, що західний світ ідіоти, тому що вони намагаються знайти компроміси, говорити з Росією. І він каже: якщо ви подаєте руку Росії, вона її не тисне, вона її відгризається. Це їхня природа. Про це він сказав на міжнародному форумі Black Sea Security Forum, який в Одесі відбувається. Российская Федерация такие шакалы, гиены, как угодно можно это э, объяснить в отношении с, с соседями. То есть действительно э, поляк прав в этом смысле. Дашь палец, от, от, отпустит э, руку. То есть э, однозначно с, Россия, с, Россия, с Российской Федерацией, э, как с империей, надо уже кончать и э, разными методами, причем это уже начинают понимать на Западе в том числе. Просто есть иногда такие контрастные выражения, а их уже не стесняются говорить политики. Именно на контрастности, на такой, подчеркивая некоторую, мягко скажем, заторможенность или, может быть, заинтересованность россиянами некоторых политиков европейских.